Мы уже снимали, да, как у нас весь камин, вся эта колонна зашита до потолка. Что она была плохо зашита, мы вверху зафиксировали, перебрали каркас, сделали жестко под малярку, чтобы все выдержало, ничего не трещало. Но тут заказчик принимает решение, что у нас будет не малярка, как по проекту, а крупноформатная плитка. А под крупноформатную плитку такой каркас никуда не годится точно. Пришлось полностью все демонтировать. Сейчас варим металлокаркас. Полностью до потолка все варим. Закупили уже аквапанель. Это не гипсокартон, это цементные плиты на цементном составе выполнены. Аквапанели будут обшиваться и сверху крупноформатная плитка будет облицовывать.